Всем доброго дня! Сегодня у нас эксклюзивное интервью на репортере KG. И вы не представляете, кто у нас сегодня в гостях. Мы идем по следам, так сказать, прошедшего одного концерта. Она может быть разной, она может быть многогранной. Она сегодня поет, завтра пишет стихи, а послезавтра она уже и телеведущая, и режиссер. С нами сегодня в гостях в студии Роза Зергерли. Добро пожаловать к нам в Бишкек. Спасибо вам большое, что вы уделили нам сегодня время в своем плотном графике. Да? Сегодня состоится у вас второй концерт. Также есть и приглашенный гость, мегазвезда, это Фарук Закиров. Поэтому вы сегодня поете вместе, в дуэте. Две звезды на одной сцене. Спасибо вам большое, еще раз повторюсь. И давайте начнем наше интервью. Сколько раз уже были у нас в Кыргызстане? Я скажу вам так, несмотря что вы сотрудник, я тоже очень много лет на телевидении сотрудничала, была главным продюсером 2 телевизионных каналов Азербайджана. Из-за этого вы мне родные. Вы можете не певицы быть, но все равно родные свои. А Кыргызстан я первый раз посетила в 2015 году с международным фестивалем Make in Asia. Я была в члене жюри Make in Asia дважды. И вот с того времени у меня с Кыргызстаном очень много теплых воспоминаний и много сотрудничества. Но после Истадима, это первый мой сольный концерт был в Бишкеке. И он продлился 2 дня, сегодня второй день. Вот мы заранее для вас, для наших телевизионных зрителей делаем вот такое быстро-быстро интервью, чтобы мы обещали, мы сделали это. Да, так спасибо вам большое. Кыргызстан для меня очень родное место. Особенно я здесь приобрела очень много хороших друзей. У меня появилась очень хорошая подруга. Это член семьи, уже не подруга, как и сестренка Эльнура Ханом. И еще меня, кроме моей карьеры музыкальной, связывает небольшой бизнес с Кыргызстаном, потому что меня первый раз в моей творческой карьере как бренд лица и плюс сотрудник этой компании, и под моим именем мы сделали бренд Beauty. Это коллаген. Мы вас приглашали, просто вас не было, вы не успели прийти. Да, к сожалению. И из-за этого я думаю, что кроме творческих моментов для моих зрителей Кыргызстана, еще у меня будет бизнес-сотрудничество, я очень часто буду к вам ездить, и вы к нам, я надеюсь, будете очень часто ездить. Я думаю, что у нас все еще впереди, это только начало. А вот, кстати, вот насчет вот красоты, да, вот вы вот сами понимаете, да, что вот актрисы, певицы, они должны выглядеть, да, и любая, в принципе, женщина, да, должна вот следить за кожей, за этой красотой, да, вот о свойстве этого коллагена, да, и вот как вам удается быть в такой форме? Я скажу вам одну вещь, я никогда, по жизни, у меня плохой характер, макияж снять, выспаться без макияжа, там волосы, если в лаке, вот в прическе, я могу сегодня вот так и заснуть. Наверное, тут генетические факторы тоже имеют роль, но я скажу вам одну вещь. Я постоянно по жизни использовала и внутренние бьюти-процедуры, которые нас держат молодыми. И очень много воды пила, очень много новых вышедших каких-то средств я использовала. И из-за этого мои подруги иногда говорят, что мы ровесники, а ты выглядишь не на 46, а на младше. Еще без макияжа вообще молодо выгляжу. Это плюс, я понимаю. Но я поняла за последние 2 года одну истину. Надо ухаживать за здоровьем не только снаружи, там делать какие-то процедуры, мейкап, волосы. Это надо все делать и изнутри тоже. Если ты изнутри не здоров, то цвет лица, какой бы там тональный не был бы крутой, там самый последний выпущенный, то он тебе не поможет, потому что глаза, цвет зубов, кожа, пигментация кожи выдает твой возраст. И из-за этого надо обязательно изнутри лечиться и поддерживать свое здоровье. А вот скажите, вот очень большая популярность в Кыргызстане вы приобрели, да, на этой площадке после вот выпуска этой песни, да? А вот расскажите о ней, вот о чем эта песня, да? И вот почему такой пошел бум? И в принципе не только в Кыргызстане, по всей Центральной Азии. И по всему миру тоже. И по всему миру, да. То есть вот здесь прям это было очень популярное. То есть со всех уголков, особенно в машине, когда стоим в пробке, эта песня звучала у всех. Честно. Я скажу тебе так. Когда человек что-то делает от души и представляет, посыл дает Вселенной, то, что он хочет, это приходит. Смотрите, я с Кыргызстаном, с Узбекистаном, с Казахстаном, с Таджикистаном, со всей Средней Азии я дружу очень много лет. Это 2015, 2013, 2010 год. Я очень много гастролировала, к примеру. В Казахстане я была лауреатом Сарыарка фестиваля.
Это джаз-блюзовый фестиваль с большим оркестром. Я выиграла, получила первое место. Я очень много выступала в Казахстане, Навруз. То же самое в Узбекистане, в Таджикистане. Вот в Мейкин Азии я была в 2015 году. Но вы обо мне не знали, только в рамках фестиваля кто-то знал. Я тебе скажу одну вещь, что сразу популярность никогда никому не приходит. Это миф. И большая любовь никому никогда не приходит сразу. Это тоже миф. Под этой любовью, по этой вселенной, так скажем, да, мировой славой стоит очень большой долгосрочный путь. И я на сегодняшний день благодарю отсюда, с вашего эфира, Госдуму Кыргызстана, да, потому что они меня тепло встретили в обоих домах, потом замминистра культуры вчера пришел на наш концерт, министр его лично послал поприветствовать меня, как это тепло, как это радушно, вы просто не представляете, на сцене. Я не знала об этом сюрпризе, когда он вышел, я же в лицо деятель культуры должна знать всех, и я знаю, в какую страну я езжу. Для меня было это сюрпризом, еще Фарух Малин был на сцене, нас вместе цветами поблагодарили, сказали теплые слова, это очень-очень большое дело. И я скажу тебе так, видишь, с 2015 года я сотрудничаю, как говорится, да, если госмероприятия там меня приглашают, или я сама вызываюсь там на какие-то фестивали приезжать. Значит, почва же растет давно, а песня просто мне эта песня дала мировую славу. В Worldwide мы были на первых ступеньках, и с Азербайджана никогда никто не попадал в этот прайд-лист. В эту листовку попадал только у нас именно Галаров и Джонни с песней «Камин». Но они, хоть и азербайджанцы, ровные, наши, джигиты, они с русского лейбла попали туда. А я попала не с лейбла, ни откуда-то, просто с азербайджанской сцены, выстреленная песня. У них был приоритет, моих дорогих братьев, был приоритет, что они пели на русском, а русскоязычное население огромное. Да. А я пела на азербайджанском. Я спела азербайджанского композитора песню. И я была азербайджанская певица. Визуализацию мою никто не видел, чтобы полюбить меня как женщину и послушать песню. Они только видели глаза, лицо, крупный план и все. И это был мой конюк, наверное. И я рада, что меня полюбили не за мою красоту, не за мою доброту, не за мою, так скажем, да, уравновешенную политическую сцену мою. Сцена тоже политика культурная. Они полюбили только мой тембр и мои глаза. Вот это для меня было очень важно. И я очень рада, что я каждый раз в листовке видела Кыргызстан на 3-м месте в торп-чате, там, например, на 1-м месте, Узбекистан на 1-м месте, Таджикистан там, на 3-м месте, Украина, Россия, там, Армения есть. В Армении в торп-чате я была целый месяц на 1-м месте, когда наши страны еще-то не дружили, не тепло относились друг к другу. Сейчас на данный момент, слава Богу, все уже мирно. Наш глава страны сделал так, чтобы больше кровопролития не было, и это наша заслуга, да. Из-за этого мы очень его любим и обожаем. Но представь, в накаленном стрессовом случае я была в торп-чате там первая. И вас там слушают, и там меня слушают, там меня с концертами приглашают, и я не могу объяснить, что я... Политика есть политика. Да, политика есть политика. От этого никто не застрахован. И это не мы делали, это делали люди, жившие до нас. Ну ничего, сейчас, слава Богу. И вчера мы вечером после концерта на... Вот как встретил, кстати, Кыргызстан? Я скажу, на автопате мы очень красивые тосты говорили друг другу пожелания. И там вот, у нас одна подруга есть, она так вот то сказала, что я так желаю, чтобы во всем мире был мир, и чтобы вы везде пели и везде были, потому что приносите мир. А Кыргызстан, ну как он? У нас кухня, у нас религия, у нас язык идентичный. Вы наш язык чуть-чуть трудно понимаете, а я ваш язык нормально понимаю, все понятно. Я скажу одну вещь. У меня в каждой стране есть лицо этой страны. В Узбекистане у меня Зара Щеринова, это телеведущая и ведущая, очень известная, вы, коллеги, ты ее знаешь. Здесь у меня Ильнура. В каждой стране у меня есть какая-то женщина. В Казахстане это у меня Роза Ханмрумбаева. Есть у меня женщины, вот именно женщины почему-то. Такие друзья, как сестры, и по их поведению, по их... элегантности, по их правильному ведению себя в обществе. Я знаю об этой стране очень много. И для меня это приоритет. Вот Ильнура нас познакомила случайно. Видишь, в таком графике непонятном мы быстренько это интервью делаем, чтобы принести какую-то доброту и чтобы меня узнали наши кыргызы поближе. Да. Вот вся сущность в этом. Вчера состоялся концерт, да, и я промониторила, и очень многие написали о том, что вы очень искренне, о том, что вот с виду, казалось бы, да, что вы высокомерны. Да, скала, но это скала, да, оказывается... Розовая пышка такая. Да, такая добрая. Вот где вы черпаете
черпаете то самое вдохновение? И почему в ваших песнях, да, больше чувств там у женщин, да, вот о Да. сострадании, о любви, о печали? Прекрасно подчеркнуто, все правильно. Я тебе скажу такую вещь. Я выгляжу как скала, и я очень грозная, да. Может быть, это визуальная моя картинка, но меня такой сделала жизнь. Меня, наверное, сделала такой сцена. И тернистый путь, поднимаясь в скалу, меня за эти 26 лет, наверное, сцена изменила. Визуально, когда все со стороны думают, что я высокомерная, я такая жесткая, я леди, требовательная. Но узнавая меня поближе, все понимают, что «Не, она мягкая, она добрая, она совсем Искренняя. другая, искренняя». И я не могу перед зрителем показывать себя. Ну, типа я скала. Нет, вот такую, какую меня видят со стороны. Почему? Это мой крест, который я несу, это моя оболочка. Потому что если я на улице со всеми буду так, или по бизнес-делам каким-то буду так, меня просто затопчат. Я вынуждена начинаю становиться скалой. А со зрителем, что мне с ними делить или что мне им показывать? Я хочу, чтобы они меня знали такой, какая я есть. Потому что по голосу они меня любят такой. Они что-то видят, чувствуют и любят, приходят. Ну, так скажем, кто 2 дня солдат концерт дает в Бишкеке? Вот. И причем с полным аншлагом и очень много комментариев. Это мне вчера сказали, что любви. Русханом, я там переживала, сегодня чуть-чуть там билетов оставалось, 200 штук. Там, я говорю, ну эти 200 же, второй день же не солдат. Они говорят, уже солдат, за час до концерта уже солдат. Я говорю, как это за час? Они говорят, да. Я говорю, а я переживала, говорят, нет, вы понимаете одну вещь? В Бишкеке сделать в том помещении, в котором вы дали концерт спортивном, 2 дня солдата еще за последние 10 лет не делал. Из приезжих артистов имеют в виду. И для меня это было большим сюрпризом, большим праздником. Я уж волновалась, не знаю, переживала, что... А как вы, может, меня обманываете? Может, не солдат? Я уже стала даже... Говорю, ну, выйдите через час на сцену, увидите. Я имею в виду то, что я со зрителем такая, какая есть. Я со зрителем взрослым, которые ровесники моего отца и моей матери, я к ним отношусь как к матери и отцу. Которые годятся мне дети, я к ним отношусь как к детьми. Которые мне сестры, братья годятся, я отношусь к ним. Есть которые другие, как подружки, я шучу с ними, говорю. Я такая, какая я есть. И это не игра, и это не придуманное. Это весь мой антураж, коллектив, все знает. И это узнают мои организаторы, когда мы знакомимся. И вот вдохновение откуда у вас? Это из жизненного опыта идет? Хочется всегда быть любимой, всегда мечтаешь о какой-то большой любви. И всегда думаю, что если бы она была бы такая. И у нас у всех есть в любви разочарование. Я пою, когда в разочарованиях, это у меня было. Значит, был этап в жизни вообще, Да, у меня все песни из моей жизни. А если я пою о том, что я хочу, и о счастье, значит, я в тот момент счастливый и люблю. Если я пою о боли, это у меня есть. И стадим, все думают, что о боли, там у меня 3 интерпретации. И стадим мне принесло в жизни совсем другое. Я хотела благословения от отца, он, покой Господь его душу, он рано скончался. Я хотела любви от альтернативного пола, до своего мужского пола. Я хотела внимания от ребенка. В этой песне обо всем моем хотении внимания от любого сущного человека. Я думаю, что каждый из-за этого по себе чувствует. Кто-то, как ребенок, хочет от кого-то внимания, он любит эту песню. Кто-то от любимого человека, кто-то от родителя. Или родитель от ребенка. Я думаю, что из-за этого она получилась такая объемная. Потому что во мне тогда вся боль была. Я вчера на сцене сказала, и многие русскоязычные кыргызы написали об этом. Я столько, говорит, сил собрала. Оказывается, не только мы. И популярные легендарные личности, как Феникс, могут из пепла возродиться. Я говорю, что вы меня возрождаете из пепла. Это правда. Все, что я на сцене говорю между своими песнями, это то, что в тот момент я чувствую. То есть нет определенного сценария? Нет, вот я могу тебе показать по телефону, вот ты будешь моим свидетелем. То есть вот все, что вы на момент чувствуете, вы это и интерпретируете, и говорите. То есть нету задуманного заранее текста, правильно? Все, вот смотри. Видишь, читай. Ага. Интро и стадим. Сон, агама, это танцевальный. Аглая. Агама. Вот. Смотри, какой-то сценарий есть? Нет. Вот эта распечатка можете потом продублировать на сцене. Это распечатка у меня на сцене, а все, что я там говорю, мне никто об этом не Ваша учит. кредо, ваш девиз по жизни.
Вот давайте вот послание нашим. Любите своих врагов. Правда? Только они вас сделают сильными. Но на зло врагам ничего не делайте. Живите во благо себе, соперничайте только с самим собой перед зеркалом, ставьте себе рамки и любите врагов. Если их не будет, вы будете на одном месте копаться. Роза Ханум, спасибо вам большое за продуктивную, очень классную беседу. Очень хотелось бы много еще задать вам вопросов, да, потому что это действительно интересует ваших поклонников. Но есть время. Через буквально 20 минут начнется ваш концерт, а вы со мной в нашей студии. Спасибо вам большое. И мы вас снова ждем с новым концертом. А вы не переключайтесь, оставайтесь с нами всегда на YouTube-канале «Репортера KG», а также подписывайтесь на все наши социальные страницы.